Вот, стоят 3 бачка с водой, в которые наполняется в каждый по литру. Вот, хватает этого примерно на 3-4 часа бесперебойной работы вот на таком режиме, на максимальном режиме выхода пара. Вот, предлагаю вам подогреть чай на этом огне. Вот. Но чай мы не нагреем, как бы, в принципе, чай можно нагреть и в чайнике. Вот. Почему нужно выбирать именно такой камин? Ну, это очень хорошая альтернатива, повторюсь таки, биокамину. Вот. К тому же он более экологичный, он более меньше требовательный, то есть туда просто заливаете воду,